Самодержавная страна. Мы что-то сочиняли, жили, и начиная с Пушкина, нас убивали и любили. Читатель, жертва и палач, имен перечислять к чему, и не услышать жалкий плач ни Богу, черту, никому. Мы на Голгофе наших книжек, в раю своих аудиторий, нас ваши внуки будут слышать и сочинять про нас истории, что власть – позорное клеймо на лбу тирана, нос утиный над еле дышащей страной, тень малорослого кретина. Но разве было не всегда? Поэтому нам дар и дан, и снова уезжают поезда в холодный город Магадан.